Эй, Стив, чего тебе надо? Я решил. И, в общем, ну, я должен тебе помочь в кое-каком деле. Ну и в каком же? Ну, как сказать, я хочу помочь тебе найти алмазы. Неужели кто-то мне это хочет предложить? Сначала нам надо сделать железную гирку. Спустя несколько некоторое время, когда Стив и Стич сделали две пакетки. ну что, Стич, э -э, я не знаю, пошли их искать. Да. Через некоторое время Стив и Стич добрались до шахты, где они нашли много друга. Почему здесь один бедрок? Я не знаю. Это подозрительно. А это что за черная куча. Это уголь. Только ты его зачем-то убрал. Подожди-ка. Откуда здесь дерево? Эм... Кажется, здесь есть подвох. Что это было? Не знаю. Это было таким странным. Нам нужно разгадать эту тайну. Ночью, ночью Стив и Стич потеряли ориентир. И началась вот такая вот ситуация. Почему одни зомби ни одного Эндера, ни других парней? Они все повалились странно. Сегодня они все какие-то вялые и все мобы какие-то странные. Нам надо это узнать. Да. Хорошо, Стив. Хорошо, Стич. Предложение следует.